Ну что, давайте поговорим о вязальных трендах, которые вязать надо прямо сейчас. Итак, тренд номер один, который я вижу среди европейских дизайнеров и уже у корейских тоже начала видеть, это декоративные пуговицы. Много маленьких пуговиц, которые, возможно, даже не выполняют свою реальную функцию, а являются просто декором, как на этих фото. Просто много маленьких пуговичек, которые пришиты именно на рукавах или по горловине, или там, где разрезы по бокам. Возможно, даже нет отверстий для пуговиц, просто они выглядят как декор. Номер два. Пуговицы маленькие, разные, все разные пуговицы на кардигане. Они уже выполняют свою функцию, реально можно кардиган застегнуть, но все пуговицы разные, но маленького размера. Третий тренд – это асимметрия. Либо кардиган с разрезом по диагонали, у Petite Knit тоже есть такое. Эта асимметрия может быть не только диагональной, а съезжает вот так в сторону. Можете посмотреть вот такие вот модели. И сразу же переходим в следующий тренд – азиатские застежки или необычные застежки. Азиатские застежки, наверное, вы уже видели из-за трендов Adidas. В тренде не только такие азиатские, а вообще застежки разные, металлические, необычные. В общем, ориентируемся на тренд, что либо пуговицы интересные, много маленьких, либо какие-то необычные застежки. Следующий тренд – это высокая талия, высокая резинка, талия практически до груди, а дальше уже что-то может быть и посвободнее, или облегающее, или даже перейти в рукава, возможно топ, но самое главное – пояс высокий. Давно таких не видела, но сейчас снова возвращается это в тренд. Также можно это соединить с декоративными пуговицами, тоже выглядит очень интересно. В одном видео я показывала вот этот тренд, это треугольный шарфик косынка. Можно вязать и спицами, и крючком, и использование у этого множество. Можно и на шею как платок завязать, можно как косынка на голову, можно завязать на пояс, а также на сумку. Поэтому все варианты. В следующем видео, когда я довяжу из самой дешевой пряжи точно такой же шарфик, обязательно покажу, как это можно стилизовать. Следующий тренд я видела уже давно, но, видимо, он снова вернулся. Это вязаные чехлы, сумочки для бутылок и термосов. Выглядят вообще все по-разному. Но сейчас в тренде, когда это выглядит как брелок на сумку, а потом раскрывается и получается чехол такой на термос. По-моему, это очень интересно, и в Азии это очень популярно. Еще один тренд, который уже был в прошлом году, но еще он никак не останавливается, снова набирает новые обороты, поэтому продолжаем вязать в филейной технике. Это и предметы декора, салфетки, шторы, скатерть, все что угодно. Можно даже декорировать вот так вот светильник, даже можно вязать сумки. И, конечно же, одежду, платья, топы, вообще все прекрасно выглядит в филейной технике. Еще очень много, но сейчас расскажу еще один последний. И если у вас останутся какие-то дополнения, можете обязательно писать это в комментариях. Безотрывное вязание сейчас опять популярно. Появились вот такие вот цветочные кардиганы. Выглядят очень нежно, и еще их лучше вязать из мохера. Это выглядит намного нежнее. Как-то я видела, в прошлом году вязали все косынки безотрывные из цветочков. Еще и сумки тоже были безотрывные. А сейчас вот такие вот легкие кардиганы. Очень классный тренд. Думаю, надо такое обязательно вязать. И напишите, пожалуйста, что вам из всего этого понравилось. Знали ли вы про эти тренды? Открыли ли вы для себя что-то новое? И можете дополнить этот список, что бы вы хотели еще связать, или что бы вы хотели увидеть на этом канале, что мне дальше вязать. И обязательно будут, конечно, будут видео, как я вяжу эти тренды, потому что сейчас как раз весна еще не закончилась, и скоро лето, все это можно будет использовать, тем более филейное вязание летом очень нам пригодится. Безотрывное вязание крючком. У меня есть книга по безотрывному вязанию, но я пробовала только один раз по ней вязать, надо продолжить. Если вам интересно, можем вместе еще эту книгу посмотреть и что-то оттуда повязать.